было что-то, Руслан. Тут на стройке летали такие фанерные листы. Это был как апокалипсис какой-то вообще. Жуть. Я такого... У нас тут вообще, у нас по асфальту бежит река просто огромная. Хорошо, я успела окна закрыть. Я думаю, трындец сейчас будет на все. Я же говорю, сегодня дождь будет, дождь будет. Вот они влезли. Ох, ё-моё. Как они еще там едут? Гора сыпется. Сейчас уже немножко утихло, но все равно. Гора сыпется.